Чуваки, всем привет! Пока мы тут делаем, точнее я, делаю форельку с цветной капустой и с брокколи. Мазик, приправочки, все такое. Пиво у меня греется. Вообще уже теплое. Кстати, пейте только теплое пиво. Всех призываю к алкоголизму. Пить теплое пиво по вечерам обязательно. Это полезно. Вот. Поднимает иммунитет, соответственно. А тут все не призывают пить пиво, там, не призывают к алкоголю. Чуть что начинают как бы какие-то стримы вести. Мы никого не призываем. Ну что такое? Я призываю пить пиво. Вообще, культура где питья пива у нас уже? Товарищи, давайте, короче, пить пиво. О, за всех, короче, вас. Потому что пиво пить надо. 20 лет его пил. И что-то как-то это... Не умер еще. К врачам не хожу, нахуй. Короче, мысль такая. Я вот 4 года не... тепленькое, самый кайф. Кстати, пиво надо пить теплым. Почки будут целые, ну и все такое. Не хожу к врачам. И фрукты не ем 4 года. Смысл в том, что фрукты это фруктоза, а фруктоза это сахар. У вас нарушается обмен веществ. Вы начинаете полнеть даже при фруктовой диете. Вот, поэтому не рекомендую вообще фрукты есть. Особенно в нашей полосе. Вот такой средний, так скажем. С постоянными зимами это смысла нет. Для каждого продукта есть свое время года. Там, для зимы там, это мясо, понятное дело, да? Хотя я и был вегетарианцем 8 лет. Но я считаю, что вот мясо все-таки оно и либидо поднимает, и тепло в организме разгоняет, и сил дает. Поэтому вегетарианцем быть хорошо, но только временно. Так, чтобы восстановить какие-то свои силы, так скажем, и так далее. На определенный период. А потом опять можно начинать кушать. Вот. Там какая-то духовно-нравственная сторона вопроса, она здесь отпадает, потому что, ну, как сказать, растения тоже живые, да, они тоже жить хотят. Вот. Смысл в другом. В том, что не надо есть фрукты. Вот там у кого-то ставят панкреатиты и так далее и тому подобное. Ребята, блин, не надо. Кушайте, что хотите. Главное, соблюдайте сезонность, соблюдайте, так скажем, меру определенную, да. Хотите пить пиво, и вам говорят, там у вас там панкреатит от того, что вы там пьете много алкоголя. Да там поджелудочная, она не на это реагирует вообще, не на алкоголь. А на сидячий образ жизни, на то, что обмен веществ нарушается, грубо говоря. Вот. Сахар в крови у вас поднимается, и т.д. и т.п. Там много факторов. Только на алкоголь, ну, может быть, крепкие напитки, да, они как-то влияют жестко на организм. Ну, допустим, пиво. В Европе культура питья пива, она своеобразная. Ты приходишь в бар, тебе не дают покушать, тебе дают пиво вечером, для того, чтобы ты попил пивка и все, и пошел спать. Вот и все. Никакого этого. Мяса, ничего. Поэтому к пиву у меня отношение спокойное, хоть и говорят, что там вот эти все витамины нивелируют с тем, что они выводятся, опять же, там все витамины группы В, они выводятся организм потом быстро из-за того, что ты как бы употребляешь много жидкости. То есть алкоголь, он сам выводит эти витамины из организма, поэтому, ну, не знаю, мне кажется, что, ну, понятно, даже люди на водке могут жить по 4 года, это я знаю. То есть много-много лет живут просто употребляя одну водку. Вот. Поэтому здесь такой вопрос сложный. Но я пью пиво 20 лет, а то и больше. 25. Каждый день. Мне 43 года. Так что так. Пишу при этом книги. 3 книги написано по квантовой психологии. Если найдете псевдоним Боярый, называется «Трехмерное время. Основы управления для новой аристократии» и «Суть времени и синхронизма». Скоро выйдет еще одна книга. Там будет посложнее, поинтереснее. А сейчас в Америке развивается такая теория интересная.
О, кстати, сырочек. Сырочек тоже надо заедать. Сейчас у нас время сколько? 9 часов где-то. Вот. В этой теории, в общем, описано то, что это физическое построение. Грубо говоря, пространство-время там не фундаментальная категория, а является продуктом сознания. То есть не пространство-время создает организм, грубо говоря, в нем они развиваются, в этом шаре вот этом пространство-время, а сознание создает это пространство-время. То есть как это пользовательский интерфейс у нас. Пространство-время — это пользовательский интерфейс. Поэтому я пишу как раз об этом. Американцы только что об этом додумались. В общем, я их поздравляю. Мне их придется поучить. Это не бравада никакая, ничего. Я просто знаю, что говорю. Так что подписывайтесь, кому интересно. Можем об этом поговорить. В таких вещах. Стаканчик оставил. Пиво баночное взял. В общем, короче, за вас я тут наговорил, как-то эмоционально слишком, да? Ну, фиг знает. Наверное, голодный. Кстати, теплое пиво вштыривает сильнее, так что это даже интереснее. Вот что плохого в опьянении? А ничего нет плохого. А что может плохого быть в опьянении-то? Там голова что закружилась, еще что-то. Наоборот. Творческие мысли рождаются. Вот, поэтому я за опьянение. И ты как бы приглашаешь к себе богов на праздник. Диониса. Вот. Он к тебе приходит, и ты вместе с ним пьешь пиво. Когда твоя баба задержится на работе. Вот так вот. Возьмите на вооружение. Не будете думать, что вы там какие-то там сидите тут, бухаете, там, в депрессии. Наоборот, когда вы садитесь пить, бухать, у вас должно быть: блин, мы сейчас на празднике, мы сейчас кайфуем. Пусть это каждый день, но это праздник должен быть, а не выход из депрессии с какой-то. Это прям хопа, мы сели и празднуем. Неважно, там один, там что тебе плохо, хорошо. Ты пригласил богов, значит празднуй. А иначе какой смысл в культе? В культе Дионис. Какой смысл? Да никакого нет смысла. Ладно, кому интересно, ставьте лайки. Кому нет, дизлайки. И пишите гневные комментарии. А я пойду проверю жрачку. Всем пока.